А у вас есть понимание, вот, на, на чем базируются вот эти вот предложения о повышении налога? Вот одно из последних, это также Данил Гитманцев бы сказал, что сейчас посылки, которые вот из Китая заказывают, из э, международных э, этих площадок, раньше было 150 евро, оно облагалось налогом посылка, сейчас планируют снизить этот порог до 45 евро. Что стоит отметить, что это вот дешевые такие китайские площадки, оттуда закупают товар многие магазинчики маленькие маленькие всякие и как бы продают потом мы посмотрим на эту норму и но ну, если это действительно так как по мне ничего плохого зазорная я в этом не вижу с учетом того что китай по цене ну, ну мы понимаем как это важно особенно для малообеспеченных семей которые либо могут напрямую купить да по интернету там у этого как он там либо бы там да. или, или магазинах, и это, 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 их жизнь, выживание этих торговых сетей, там же какие-то люди, они зарабатывают какие-то деньги, кормят себя, своих семьи, платят какие-то налоги, но, слава богу, перекреститься надо в этой ситуации. Поэтому это... Да, но ведь Данил Гитманцев говорит, что сейчас эти люди должны будут платить налог с каждой своей посылки, которая будет стоимостью 45 евро и выше. До этого налогом облагались только те посылки, которые 150 ну, это евро Говорит о том, что гетманцев хочет залезть в карманное гетман, понимаете? Да. У меня простой пример, но вот он не убиенный. И ни один слуга, ни один гетманцев мне ничего на это не может сказать. Я вам задаю простой вопрос. Скажите, пожалуйста, Анастасия, вот есть, например, ну, глава Укрнафты, глава правления Корецкий, который зарабатывает в месяц э, полтора миллиона гривен. И есть работяга какой-то, который зарабатывает месяц 15 тысяч, то есть ровно в 100 раз меньше. А почему они должны э, оба платить одинаковый подоходный? Вот дайте мне хоть, хоть одну какую-то аргументацию. Понимаете, вот это. Почему нас да, действительно не начать облагать податком рост? Э, вот этот вот доходы колоссальные ну казалось бы вот там надо искать да, эту дополнительную часть эти все сверхприбыльные сферы э, бизнеса это предпринимательство игра игровую там какой-то микрокредитование это чертова там э, банковская сфера и так далее этого а здесь посылки чтобы залезть кому людям у которые которые получают эти несчастные 15 тысяч и они, понятно, хотят что-то дешевое себе купить, чтобы детей одеть. Вы же хотите, чтобы они детей рожали по два на семью? А, а, а детей надо кормить, одевать во что-то там, да? Крутиться как-то надо, зарабатывать. А что влезете к ним в карман в этой ситуации? Но это, ну, это там, там морали никакой нету. Логики нет, объяснения нет. Они хотят вот так, и таким образом, как бы, ну, типа, закрыть эту бюджетную Ну, украинцы, ну, ну, вам надо все это запоминать. Мы находимся в такой яме политической, когда, к сожалению, политический процесс урезан, и медийно там, и с точки зрения выборов, потому что любой политический вопрос и выборы это соревнования, да, это конкуренция за право э, получить доверие избирателей, да, сейчас этого нету, и поэтому те бесчинствуют, потому что я понимаю, не понимаю, что они зашли первый и последний раз. У них есть какой-то квант времени, за который они должны хорошо упаковаться. И мы видим, как они пакуются, Каждый день практически мы же видим, да, эти фото, наборы, доллары разложенные там, э, бюджетные программы, стройка какая-то идиотская. И везде миллиарды, машины какие-то покупаются, сумасшедшие, э, дочки какие-то. Жены где-то там, Монте-Карло, в Лондоне, все, Фотки шлют, там, в Португалии, в Испании. Ну там все хорошо. Да? 30 квартир у Главы Антимонопольного комитета или 40, кто их считал? 30-40, да? Ну, молодец, парень. Пацан, молодец, парень. В этой ситуации надо, как бы, ну, ну как, вот скажите, как собственник такого майна может бороться с монополиями там, энергетическими, там, в, ну, в экономике, в энер... ну никак он не может. Ну, да. Он будет имитировать эту всю бурную деятельность. Поэтому все это просто вот записывайте себе, откладывайте, напоминайте, потому что придет время, э, ну, собирать эти камни, понимаете, и каждому должно воздаться по заслугам соответствии со всеми там канонами. Абсолютно и, то. и